28 декабря прилетела Колибри. Попробую поближе подойти, чтобы не спугнуть. Пьет сладкую водичку. На улице идет снег. Специальная поилка, в которой повесили, в которую водичку налили сахарную, чтобы прилетали колибри, пили воду, потому что в такую погоду им тяжело выжить. Снег. За весь день, сколько сижу, прилетает очень много птичек. Буквально каждые 5 минут нарисовываются и пьют воду. Вот так вот, тропическая птичка.